Снова Абати Наконец-то мы снова встретились. И мы сейчас в детском городе Китланди. Здесь каждый ребенок может почувствовать себя взрослым и пробовать новые профессии. Особенно сейчас во время зимних праздников, когда царит атмосфера волшебства. Это наша первая встреча в 2017 году. Этот год только начался. Давайте спросим у детей, какое на их взгляд самая модная профессия в 2017 году. Ну что, погнали! Мне было бы интересно узнать, что думают родители детей, которые тут играют. Давайте узнаем. Здравствуйте! Здравствуйте! Э, я хотела бы узнать, что вы тут делаете. Вы привели сюда своих детей? Да, привели деток. И что вы кем вы хотите, чтобы они были врачом? Здравствуйте! Здравствуйте! А вы знали, что вы станете охранником? Знал. No. А кем вы хотели быть в детстве? Пилотом. Здравствуйте. Здравствуйте. А кем вы хотели бы стать? Хотела бы стать дантистом. Кем вы мечтали бы в детстве стать? Я мечтал с самого детства стать стоматологом и лечить зубки. А кем вы сейчас работаете? Стоматологом и лечу зубки. Скажите, пожалуйста, а как правильно чистить зубы? Ну смотри, берешь щеточку. Сначала чистим зубки так сверху вниз. Потом вот так вот открываем. Вот так вот чистим зубки. И язычок тоже обязательно нужно чистить. Здравствуйте. А как вы думаете, какая самая актуальная профессия будет в этом году? В этом году? Я думаю, что это будет связано с компьютерными технологиями. А сейчас? в магазин Сильпо. Здравствуйте! А вы кем хотели стать в детстве? Гонщиком. А почему? Ну, потому что я любил раньше очень машины и увлекался ими. Понятно. А вы знали, что вы будете работать здесь? Конечно же, нет. А какой вы считаете актуальной профессией в 2017 году? Программист Здравствуйте Здравствуйте Кем вы работаете? Я работаю в банке у банкира Вам нравится тут работать? Конечно, это моя любимая профессия а Какая самая актуальная профессия 2017 года? Точно сказать так, одну профессию не смогу, назову несколько. Это пожарная часть, милиция, школа пиццерии, ну, школа печенья. Это именно в Итландии. В этих вы уже побывали? Мы были на разных профессиях, как радиоведущий, в аптеке мы были и мы еще были в сельпо э, и в студии моды. Ой, а где ты была? Я была в разных профессиях. Как тебе больше всего понравилось? Мне больше всего понравилось э, фокус, э, фокус, фокус. А кем бы ты хотела стать? Я хотела бы стать певицей. Як ты вважаешь, какая профессия самая актуальна на 2017 -й? Думаю, еще милиция. А чему? Потому что она нас защищает, а в 2017-м уроке все стоит как бы криминальным. Кем ты хотела бы стать? Я хотела бы стать или врачом, или или кем-то еще три Интересная профессия. А, а ты много уже здесь, в Китлантии ходишь? Первый раз. Да, тебе нравится здесь? Да. Здравствуйте. Привет. Привет. Кем вы работаете? Директором школы творчества. А кем вы хотели стать в детстве? Ну, завжди хотела стать учителем, и в меня так и трапилось. А кем вы работаете? Я работаю в центре занятости оператором. Что вы здесь делаете? Обучаю деток, рассказываю о профессиях, направляю их работать, выдаю резюме. А кем вы хотели стать дет? Ну, в принципе музыкантом. А чем вам нравится эта профессия? Музыка, ну, ей интересно заниматься, она никогда не надоедает. стать? В детстве? Э -э, космонавтом. Ого! В моей полицейской машине! Ты бы мечтал стать м -м, полицейским? Я? Нет, не хотел бы стать полицейским. А я бы хотел очень сильно. Что пожелаете нашим телезрителям? Не грустите, хорошего настроения. Спасибо. Что ж, наверное, все профессии важны. Сегодня вы убедились с нами в этом, что вы можете стать кем угодно. А здесь, в Китланде, вы можете попробовать эту профессию и узнать, подходит она вам или нет. И для этого даже не надо становиться взрослыми. А по ТВ вам желают веселых зимних праздников. Пока!